Обрезка и обработка деревьев. Обрезка деревьев производится при температуре выше -5. Обрезку произведем на примере черешни. В черешне формируем 4-5 ярусов. И в каждом ярусе должно быть 5-4 ветки, не больше. Не доводите до такого состояния и вовремя обрезайте макушки, иначе вся черешня будет доставаться воробьям. Обрезку лучше произвести до сокодвижения, чтобы дерево меньше плакало. Кто-то срез замазывает садовым варом, мы замазываем вот такой пастой. Ран нет, или другой, более современной. От вредителей обрабатываем такой штукой дважды. Первый раз сейчас, до того, как распустились почки, и второй раз, когда ягоды будут зеленые, но маленькие. При повторной обработке препарат следует изменить. Так будет более эффективная обработка от паразитов. То есть 2 разными препаратами. От инфекций и заболеваний брызгаем обязательно медным купоросом. А подкармливаем мы деревья либо перегноем, вносим при поливе, либо свежим пометом. Варь, подходи, следующее. Куриным, но его нужно разложить с осени. А стволы деревьев лучше обработать известью.